Hello everybody, this is Sergey Baklykov, another live stream, now from the very beginning of M11 highway, Moscow-St. Petersburg, also known as Neva motorway. The new interstate M11 opened just in November 2019. Transponder. The first point to pay. При использовании транспондера T-Pass нужно выбрать выделенную полосу. Кстати, чтобы оплачивать проезд с помощью одного устройства на всех платных дорогах, необходимо в личном кабинете подключить бесплатную функцию. Я сейчас буду платить, поэтому... так а что, почему он не работает? Good. The first point to pay. We were not sure if transponder going to work, but it works. The speed limit here is 110 kilometers an hour, and you can normally drive like 125. Да, я уже стримлю. А что это за R2D2 звуки? Где? Такой... А, это у меня в навигаторе, либо камера, либо предупреждающий, как экран назад висит. Ой. Я включаю. Я даже не трогаю. Давай, не трогай, подожди. Спасибо. Я просто не пойму, почему здесь у тебя не грузится. Я не знаю. Самое вот у меня, что больше не пристроить. Чего самое? Пристроить больше не было телефон. Ну, кстати, да. Вы находитесь на участке М11. Могу я у себя оставить? Оставь, пожалуйста. Участок партнерства. Устройки, которые могут строить в столице. После завершения строительства 2019. Акция
как есть. Когда едете с ребятами, бывает сейчас, что... M11 Highway, Moscow, St. Petersburg, or St. Petersburg, Moscow, also known as Neva, named after the river and St. Petersburg. This is one of not many toll roads at all in the in Russia. The construction started in 2010 and lasted for almost 10 years. It was opened just in November 2019. And they are still constructing. There is the spot near Tver, the town of Tver, where they still never made, never finished the bypass of the city. So that part of the roads, we will go through the city of Tver. Toll roads, M11. It is actually duplicates M10, which is also Moscow-St. Petersburg, but it's a free interstate. It's a free highway, and you have you always have an option to go with a toll road to pay money, or to go through an old M10 for free. But you will go way faster with a toll road. We will go through the territory of Moscow region, Novgorod region, Tver region, and Leningrad region. The lanes on a, on this toll road will vary from 2 lanes to 5 lanes. I'm now driving here together with the community of the bloggers of St. Petersburg. We are now driving 2 cars. It's Chery Tiggo. I'm exactly in a car like this. The speed limit here is 110 kilometers an hour, but as I told you, you can drive 125 because
In Russia, you can easily drive plus 20 kilometers over the limit, and they never fine you. But you better don't go all 20 kilometers. Just plus 15. It's pretty reliable, like to make sure the speed cameras will not fix it as over limit. Let me tell you that for the last 10 years Russia Dev made a huge breakthrough regarding the roads, especially in the central parts of Russia. Well, recently I've been to two road trips. Novgorod, and everywhere the roads were amazing. So Чешу.
автоматически про те места, которые вы проезжаете. Очень удобно. Можно подключить к машине по Bluetooth. Пока владелец не становится помещица Спичинская. Однако за землей и дом закрепилось название «Усадьба Собакиных». К сожалению, сейчас мы можем любоваться лишь старой конюшней. Величественная полуразрушенная постройка была богато декорирована. Это далеко от внимания. Рассказом снова. When there was buffering, I was telling that responding the question if such a good roads now only in Moscow region and St. Petersburg, and I can see that no, not only, it's all over Russia. R2-D2 sound, it's when we are driving even 20 kilometers over the speed limit.
Здесь 600 метров. Держитесь левее. Подожди, это же такая красная, на которую мы ехали, которую перегоняли. Фирменные вы забрали только вот. Держитесь левее. Хотя, можно сказать, вчера. Прямо 149 километров. Вот эту 2D2 лучше вот как-то убрать. Ну вот, кстати, на Яндекс там просто едва слышно. А это на самом деле то, что ты сам настроил, что Дима, да. Ты можешь при навигаторе, пожалуйста, я могу все, только все звуки. Хорошо, давай все выключим. Просто давай, они в эфире там на видео нафиг не нужны. Thank you all for watching. Let me remind you that we are driving through
M11 Highway, also known as Neva, named after the river in St. Petersburg, Neva. Because, yeah, we are going to St. Petersburg means we are going to Neva. M11. Yes, there is all the highways that has this letter M, means this highways goes to and from Moscow. And M11 is the newest one. It was opened just in November 2019. And it is duplicate already existing M10 highway. The thing is, M10 highway, it's is a free road. M11 is a toll road. You have to pay here. If you go on just a sedan, and if you go without transponder, full way, which is about 670 kilometers from Moscow to St. Petersburg, you will pay for this like about 2,000 rubles, which is almost 30 bucks. But with transponder, it will be way cheaper. It will be like 20 bucks. $30 without transponder. And look, here is like a rest area in the United States. Now with this stop, I can show you all the guys with whom I'm here. Мы тут очень, да, мы не то что параллельно нарушаем, мы сейчас еще елка. Ну хочешь выйди, я пока выстрою тоже машину. Well, here is Peter the First. Yes, I am Peter the Great. I am founder of the St. Petersburg and my favorite... little English. It's enough. Peter the Great, together with us today. Hello, ladies and gentlemen, welcome to St. Petersburg, welcome to Russia, welcome to capital of Russia, great city, Moscow. This is Pasha, Pavel, Rustem. Rustam, Rustam. So, these are the guys from the community of St. Petersburg bloggers. Not all of them are video bloggers. You know, mostly they are the ones who are writing. Or it's like Instagram, live journal, and stuff like this. But some are video bloggers. You see, Rustam is a video blogger. And here we are now on two cars. The cars were temporarily provided for us with Chery. It's a Chinese. It's a Chinese car factory, Chery Tiggo. It's the same cars, Chery Tiggo. Tiggo 8. Yeah, Chery Tiggo 8. So it's like, you know, the exchange. So they gave the cars, and we are driving on these cars. This is some kind of promotion for these cars. So such a kind of exchange. And here I am, if you forgot how I look like.
Сергей Бакликов. On our way to St. Petersburg. Okay, while we're here, let's make a review of this rest area. The parking's for disabled people. Trash boxes. Playground for kids. I remember, like in the States, here is this part is for trucks, and this part is for just regular cars. A little store, 24/7 store to buy snacks, drinks. And oil. Pizza the Great. Yeah, he said that 300 years ago he went to Holland where he started to build the ships. Together with Peter the Great, Peter the First, Петр Алексеевич Романов, going to St. Petersburg. Свет, давай к нам сейчас еще Рустам видос. Вставай,
поменяла графа на императора. Так, все готовы. Нашу ручку веселимся и... Мы счастливы. Вот так вот делаем. Счастливы. Эй! Эй! Бой! Приватики! Приватики! Оки! Дай мне украли. Пожалуйста, так, распаковываем зад. Так, что, вы настраиваете Easy Travel, мы распаковываем на задницу. Да? А можешь помочь себе переложить? Да, да, я уже. Подожди, мы сейчас спрашиваем. И ко мне туда. А вот тоже садитесь. А мы можем часть посередине между ребятами кинуть просто. Young блогер. Да, да. Дима. У нас все плохо. Паша мужчина, давайте ремонтный. Паша здесь. Паша главный. Паша себя. The community of St. Petersburg bloggers. Video 2.biz. Sorry, not sure what is this. Live journal. Petrograd web. Not sure what is this. Дорожное радио. Like a road radio FM. The Highway of Two Capitals. Easy.travel. The storytelling platform. After door, toll roads. It's Russian highways. This road trip is actually called Нам по пути. We are on the same way. That's how I can translate it. We are driving Chery Tiggo 8. Chery dealership gave the cars on temporary during the road trip, which is not bad. Not bad at all. It's a Chinese. Chinese brand. Easy Travel. It seems like it's a navigator which has the audio guides, and they are getting turned on automatically when you're getting to the point. Это демонстрирует работу Easy Travel. Сидящую на камне салку с баяном, одетую в рабочий ватник и платок на голове. Like right now the audio guides about this place around. Широко растянув меха. Каким бы странным и смешанным ни показался вам памятник, он несет в себе авторскую месть. Так скульптор придумал образ солнечногорской женщины 30-х годов, которая отдавала себе цветы. А, нет, абсолютно не нужен, спасибо. Так. А, думаю, нету. Что нужно? Это же вообще арендные машины. Ну, по-любому должно быть. Да? Нет. А, вот здесь аварийный комиссар работает. Да.
water for Peter the Great. Хотите быть царицей? Приходите ко мне во дворец. Дворец сейчас 24. Crackers. 24 квадрата. Chips. Круассан. Орео. Спасибо. Спасибо. Nuts. Drinks. There is also coffee. Chewing gums, Snickers, Mars. Weeks. Fred, oh, soup. The first super chat for today. Greetings, Sergey. Question: do you have a post office box for people to send things? Have a safe trip and a wonderful day. No, I don't have yet, but I will start one probably tomorrow when I will be in St. Petersburg. It's actually not that hard to start the post office box. I will do this and will let it know on my about section of my channel. This Red Bull is 205 rubles, which is $3. Once again, playground for kids. Also, just some tables. If maybe you have your foods with yourself, so you can just sit down here and so eat your own food. Like these guys, you see? Thank you.
Окей, тайминг, тайминг. Тайминг. The blogging works goes everywhere. This one photograph. This one records the Instagram. Peter the Great said it's time to keep going. Здесь лишних нет. Александр. Пицца. Where's dear friends? Where's dear guys? My favorite girl. So let's keep going. Yes, your husband said he plugged it in. Okay, some new super chats. Joe Hernandez. Whoa, Joe Hernandez. Enjoy that Red Bull of me. Paul A, thank you. Thank you, dudes. There is also a young blogger with us. It's that's, me. That's the driver's son. The driver's son. Okay, we keep driving M11 toll roads. Moscow, St. Petersburg, or St. Petersburg, Moscow. Depends on where you go. 670 kilometers. The speed limit is mostly 110 kilometers an hour. But as I told you, you can easily drive 125. Because here in Russia, plus 20, they never fine you for that, but you better drive just plus 15 to make sure.
They started to construct these toll roads yet in 2010, and the construction taken almost 10 years was opened just in November 2019. If you go the whole way from Moscow to St. Petersburg without transponder, it's going to be 2,000 rubles, which is almost 30. You go with, but you always have an option. You can drive an old M10 road, which is also Moscow St. Petersburg. But it's not as nice as the... Может, надо нажать play? Play Russian music, Sergey, or singing. Okay, now I'm gonna sing a Russian song. It's Antoha MC, the track which is called Rodina, Motherland. Rodina, красная смородина, где растёт чудесница, росой омываешься. Рудина, красная смородина, где растёшь чудесница, росой омываешься. Рудина, альжива смородина, вы ли это тяга почему-то горькая? Не с места, скажет постовой, ты ушел с головой в наряженный строй. Брат за кормой, мать за кормой, тело стало нелегким, все пошло трын травой. Рудина, красная смородина, где растешь чудесница, росой омываешься. It's enough. Так, он мне подсоединяет почему-то музыку какую-то. Скорее всего, это мой плейлист в Яндекс.Музыке. Где нам найти музыку? Нет, там файл. Ческого института. Присоединиться к прогулке. Так, усадьба стала принадлежать обоим. Они кинули жеребий. Ирину достался парк вместе с флигелями, он объединен их каменным зданием, а Менделеев получил старый барский особняк и весь фруктовый сад. Усадебный дом стоит на вершине холма. Чудесные края, свежий воздух, волшебная атмосфера. Великий ученый любил оставаться и жить здесь летом. К нему в гости приезжал весь свет культуры и науки того времени. Ученый занялся благоустройством территории, завез экзотические растения, создал уникальный ландшафтно-парковый ансамбль, экспериментировал с минеральными удобрениями. Сейчас дом-музей бережно хранит все страницы истории Павлова, связанные с личностью ученого. Экспозиция включает его личные вещи, предметы мебели, даже стол для опытов. Соседнее имение Шахматова принадлежало Андрею Николаевичу Бекетову, деду Александра Блока. Бекетов стал хозяином усадьбы в 1874 году, купив ее по рекомендации своего друга Дмитрия Ивановича.
Wow. С этой поры и до революции здесь часто собиралась вся семья Бикетовых. В гости к деду часто приезжал маленький Саша и каждый год проводил чудесное лето с 1881 по 1916 года. В своих стихах он часто вспоминал об этих местах. Многие его стихи, конечно, тоже написаны здесь. Душа одного леса, желтый лист. Now let me explain what is easy.travel. This is an application. Можно да, включить, показать. Look, this is an application. It's like navigator. You see, with an audio guide. As soon as you're getting to certain points, it is automatically playing the audio guide, telling the history of the place for you, interesting facts and stuff like that. So what is really good that it works automatically. You just drive, and in a certain moment, when you're in a certain place, it starts playing easy.travel. Another rest area. Я только что буквально там был. Я просто обожаю этот городок. Мы проехали там, я со своей семьей проехал все официальные города Золотого кольца, начиная с Сергиева Посада. Сергиев Посад, Переславль-Залесский, Ростов-Великий, да, очень Ярославль, Кострома. Мы останавливались в русском подворье. Да, это же оно, по-моему, и есть подворье. Маленькая такая небольшая гостиница с длиннющим коридором. Да, да, там еще это, сауна есть, да? Сауна, не знаю, мы там зимой были. Какая-то вообще адекватная цена и расположение шикарное. Там очень понравилось. А вообще реально было в этом путешествовать по нормальным ценам? Ну да. Вообще где угодно можно путешествовать по нормальным ценам. Даже на севере.
я везде путешествую по адекватным ценам. Мне же доказалось, что в районе Москвы, вот все, что вокруг, это какие-то. Слушай, даже в Москве очень много жилья можно найти недорого. Кстати, наоборот, вот в Москве, там в Казани, так как предложений очень много, да, там цены, допустим, например, я в Чебоксарах останавливался в отеле гораздо дороже, чем в Казани. В Казани, да. Потому что в Казани очень большой выбор, а в Чебоксарах, ну так. Кстати, особенно сейчас, вот мы когда останавливались с семьей неделю назад в Москве, мы за Мариот за три ночи отдали там 9500. Там в Воронеже в прошлом году в Мариот дали номер и еще один в подарок, потому что они не успели детские кровати подготовить. И в результате мы получили один Superior Suit и один Twin в подарок. Да. Дети были, наверное, тоже. А мы просто бронировали семейный номер, трехместный плюс кровать, а у них не оказалось. И в результате мы уже по-царски пришли. Здорово. За 4 тысячи. Ну, правда, репутацию Воронежа это не улучшило в моих глазах. Понравилось, ты слушай, я никак не даю. А я такая, мы запланировали по Воронежу целый день. Сами мы такие люди сделаем. А что этих людей будет пришли? Он был закрыт, мы с утра начали. Вот прокрастинация был ближайший заход только на обеденное время. У них там маленькие центры Воронеж, это в принципе два на полтора. Ну, старый. Вообще тебя много случилось, как эти группы, Holy cops still use those lollipop signs to stop you? Yes. Yes, but normally these days they never stop you on highways. Those who just me tell you one started the ride through M11 highway. M11, the new highway from Moscow to St. Petersburg, which is duplicates M10, which is also Moscow St. Petersburg. But M10 is a free road, and M11 is a toll road. Here you have to pay the money for this. You're going through Tver, Novgorod the Great, when you drive this road. The distance is 670 kilometers. If you're going all the way through Moscow to St. Petersburg, then for a regular sedan, the price is about 30 bucks. It's without transponder, so it really makes sense to have the transponder like this, because this way the price already getting 30% less, like 20 bucks. The speed limit here is mostly 110 kilometers an hour, but you can easily drive 125, because plus 20 kilometers they never fine for this. But
you better don't drive like, you know, like plus 20, plus 15 to make sure that the speed cameras will not scan it, like maybe plus 21. Plus 21, and yeah, they already will send you the tickets to your postal address. But now they wanna actually make the speed limits mostly like 150 kilometers. I'm driving to St. Petersburg with a group of St. Petersburg bloggers, the guys from the community of St. Petersburg bloggers. Most of them are not the YouTubers, more like Live Journal, Instagram, Facebook. We are driving on two cars that we've got from Chery. It's Chinese car brand. Whoa, it's Lamborghini or what? Yes, Live Journal is big in Russia. No, it's a different car. So Chery, the dealership of Chery, of that Chinese car brand, they gave the cars temporary in order for the bloggers like to tell about it. It's some kind of promotion, so the bloggers will mention the cars. And they gave us the cars, which is not bad. We are driving Chery Tiggo 8. Tiggo 8. Бой. Завтра или вот на потом. Ну, вообще у меня 18-го повод как-нибудь задействовать день. Ну, смотря где мы будем находиться. Съебуй. Ну, может, все будем съебуй. Недвижимости в 1972 году на базе охотничьего хозяйства и ориентирована на охрану природы, лесных массивов, болот, озер и рек. Здесь водится лодка, банк, горностай.
косуля, ласка, лиса, волк, заяц, рябчик, глухарь, тетерев, серая куропатка. Искусственно сюда поселили для разведения пятнистого оленя енотовидную собаку Марала. Общая площадь заповедника более 125 тысяч гектаров. В основном это чудесные леса и небольшие поля, луга, болотцы и пустоши. Флора парка очень разнообразная и объединяет лиственные, хвойные и смешанные леса. Водоемы полны водоплавающими птицами и славятся обилием пресноводных видов рыб, среди которых щука, лещ, сазан, красноперка, язь, линь, судак, окунь, нарь. История этих мест тоже уникальна и играет важную роль для нашего государства. С древнейших времен здесь были стоянки и поселения разных народов. Археологи постоянно находят этому доказательства и имеют мировое значение озерки, где на торфяниках обнаружены следы человека каменного века, раскопки, названные новинки, с остатками предметов культуры бронзового века. Часть заповедника Завидово – это легендарный путь из варяг в греки. Богатство этого края привлекало многих, поэтому на него все время претендовали то Новгородская республика в X-XIII веках, то Тверское княжество, затем Московское государство. Даже поляки, литовцы и шведы не обошли вниманием эти заповедные земли. Петр I любил приезжать сюда на несколько дней. Екатерина Великая охотилась в здешних лесах. Их примеру последовали многие российские государи, а затем и элита советского правительства. На территории заповедника много старинных храмов и монастырей, древних лугов и культовых мест, дворянских усадеб и охотничьих домиков. Эти места уникальны с точки зрения культурно-исторического наследия, но самое природа национального парка Завидово. Важно помнить, что земли верхневолжской низменности и состояние заповедника играют важную роль в экологии окружающей среды для всей России. Поэтому, если не было, то это равно назначить, как
вообще, если ехать одной, например, или с пассажиром, который уснул, по этой трассе безумно скучно ехать. У меня обычно там музыка на всю громкая разная. Что нам? Потому что у нас все ребенок просто сознательный. А когда сзади двое, которые просто не сидят сюда в минуту на месте, ехать весело. Hope you dudes enjoy this. Enjoy this ride. Wow, 100 watching, 100 likes. We drive 146 kilometers an hour. The car is Chery Tiggo 8. Chery, this is a Chinese car brand. The Chery dealership gave us the cars. It's to the community of St. Petersburg bloggers. You know, we will mention the cars, and they gave it to us. Temporary. Просто черный крест. Тоже просто. Речка, речка. Мы зимой заезжали в поречье рыбы, которые знают, что где стоит священная колокольня Ярославской области. Ну и там, там не был. Ой, там шикарно. Мы только по лайту ездили. Мы были ограничены во времени, мы ехали уже. Another rest area.
those who keep joining, let me remind you that I'm now driving from Moscow to St. Petersburg through the highway, which is called M11. The roads in Russia that has the letter M, it means that it's a federal highway that goes from and to Moscow. M11, this is the newest highway, which is duplicate M10, but the difference between M11 and M10, M10 is an old and free road, but this is a new one. Ну, так, более-менее. One of the points to pay. Транспондер сказал, что ему недостаточно средств, а там он нас принимал. Wow. Not enough of funds. Нет, тут написано не валит. Транспондер не прочел. А можешь чуть-чуть назад проехать, чуть-чуть вперед, он тупит. Мы вот на своем. А, no. It can't read it. Теперь еще раз вперед попробуй. Let's try it again. Он так иногда вот наш, так иногда глючит. It's a glitch. Ну-ка, здесь что? Нет. Нет. Может, надо было еще дальше отъехать. Другой тоже не работает. Еще как какой другой? Его. Давай в другой попробуем терминал. Мы вчера в соседнем заехали. А, терминал? Поняла. Почему? У нас в одном мы катались, не работал, в соседнем нормально пролетели. The thing is, it's a completely там new transponder. Проехали, все нормально было. У вас тоже что-то фигня или что у вас? А, то, что стоят? А, нет, вот зеленый. Может, они оплатили? Олесь, слушай, сколько у тебя это? Температура у тебя какая? Того что-то тоже. Так, что, может, другой поехать тогда? Да, соседний попробуем. Ну, да. Вот там, где они проехали. Заодно, который сразу и деньги поменяют. А, нет, подожди, там карты. А где еще? Вон там. А, значит, они за деньги просто. Поперед дороги сейчас, конечно, я вообще красавица. Да. Но у нас наклейка транспондер, я надеюсь, что... Блин. А, это за... Тут такая же. Нет, фигня. Тут нету. А вот смотри, соседний там и транспондер, ну, и это, деньги, и карты. Да, это вот за грузовиком. За грузовиком. А там еще грузовик. А. Да, он говорит, недостаточно средств. Сколько? Я сейчас попробую еще в одни суммы с ворота. Сколько там денег-то? Ну вот там, где я пыталась проехать, стоят сейчас подряд две машины. Не знаю, что там. Смотрите, в приложении, okay. В личном кабинете должно быть написано, сколько там средств. Ну, сейчас я попробую еще в одни сосунуться и посмотрю. Ну, вот, знаете, да, есть такая мысль. Так это самое главное. Самое главное использовать. Так, а они у них косяки на косяки. Ну, так просто это можно как-то выложить? Нет. Вот как? Нету средств. Окей, not enough of Саша, money. Саша, нужно сейчас вытащиться, наверное, куда-то, чтобы не стоять в этих воротинах. On a transponder. Я сейчас выйду, встану и посмотрю. Oh, this is a fault of organizers. Ну, просто, понимаешь, получается, что сейчас у меня нету билета. They had to take care about the balance. И такой ситуации not a big deal, though. Я сейчас типа девочка на машине с наклейкой. Подожди секунду. Я сейчас так встану, чтобы если что, кто-то мог проехать. Мне кажется, лучше не говорить, а то они тебя отвлекают. Да нормально, я с этим справляюсь. А это твой транспондер, что ли? Нет, это их транспондер, мы его зарегистрировали. А, на твой телефон? У меня баланс 2500.
But the balance is 2500 kilometers. Я уже в двух была. Попробую поехать там, где наличка, деньги, карты. The balance is okay. Тогда нужно, кто деньги принимает, им предъявить, сказать, вы. А не знаешь, обычно говорят, отъедьте назад и попробуйте еще раз. Сказать, что за дела? Что проблемы? Что такое? Предъявите билет. Not enough of balance, it says. Whoa, you see there. Хочешь, я подойду к тебе? Ну, а что ты сделаешь? Ну... А чё, чувачков самих нету? Самих чувачков. Там карты, видишь, там можно. Кстати, тут, наверное, наликом банкомат, монет. А, ну да, не знаю, решай. Вот банкноты. Сейчас приду. Мы с ними, мне что, опять назад выкатываться с Варенькой? Звать этого какого-нибудь товарища? Хорошо. Доехали. Да, выкатывайся с Варенькой, вставай. Хорошо. They are accepting cash. Accepting cash. There's a special machine. The receiver of paper bills. То есть мы вот так вот катались, мы катались, и в результате он как-то срабатывает. А еще знаешь, как мы брали его? Вряд ли, какие-то тут штрафы. Ну, вон фура какая-то назад тоже корячится. И плевается потом, потому что столько времени на это тратится. Паша просит, чтобы сейчас отсюда. Идея-то в чем? В результате переплатили денег, а по времени то на то и вышел, а в каком-то жилье перед Ростовом, по-моему, что вообще весь этот платник стоял. 18-36. Ну, видя то, что он стоит, просто уехали на какие-то сельские. Ну, не просто не бесплатно, бесплатно там стоит. Here happening such a situation that we have a transponder and we have the money on it, 2,500 rubles, which is more than enough. It's like, I don't know, 40 bucks, and here it's enough, just 2,000 rubles with a transponder, even less. So we have like more than enough. But somehow, when we're trying to go through, it tells not enough of funds on a balance. Those. It seems like many people now experience this problem here. Нет, он же туда? А по приложению вот он показывает 2500. Самое видно, что время. Ты едешь по плану, что это время. А люди ведь некоторые еще и быстро проезжают. В этом и идея. У вас все хорошо? Возьмут и снесут. Да. В этом и... Почему так случилось? А? Ну вот, 2500. Вот нам то самое. Что нам делать? Ну, у меня нету билета, получается. Сейчас нужно платить наличными просто, да? Проезд. Здесь можно платить? А, карточкой можно платить? Okay, so for now we're just gonna pay with the cards and
we will check out what's the problem was later. Нет, это не я. Куда мне? Вот банковская. Банковская. There is so nervous guy. Нервничать плохо. Нужно пить водичку с сахаром. Нет, до конца вставлена. Она до конца вставлена. Он сейчас еще там проедет и бикает еще. Может быть, другим концом? Да нет, там. Предъявите мне. У меня билета нет. У меня есть только карта. А, вот. Окей. Здесь? Забрала. Он говорит, заберите карту. Забрала. Типас надо упоминать, да? So we go that nervous guy on a pickup. Nervous mofo. За наличку. Понятно, сплатили просто. Да. Вот мы до Солнечногорска ехали. Вот поэтому мы по Солнечногорску, да, объезжаем. Солнечногорска 600 рублей. Да. Это же до хрена, мы ехали полчаса. Даже 20 минут. Ну, то есть, это самое. Да, это прям вообще он. Да, да, да. Понятно, там у нас было 5 человек. Если ты один, едешь. Да, если один, то уже. У нас у знакомых есть дача где-то в Тверской области. Они каждый раз за дорогу платят 1500 в одну сторону, чтобы доехать до Спрога. 147 километр. По курсу пункт взимания платы. Для оплаты проезда, использовав транспондер ТИПАС, можно сэкономить. Можно сэкономить, вы уверены? Я вот... Правда? Особенно, когда об этом надо написать. А писать я очень не люблю, когда... Неправда. Да, вообще прям не могу. Я писать неправду не люблю. Я просто упомянула, что мы проехали по платной дороге. 840 рублей один участок. А это я пишу за скобки. Ну да, если там спрашивать. А у вас все нормально с транспондерами, знаешь? По крайней мере, благодарность. Паша там сидит, собирается. Нет, все равно все косяки указать надо будет. Ну, конечно, по крайней мере, хотя бы лицо. В личку, да. Да. Конечно. Они, собственно, для этого нас и пригласили, чтобы как бы мы это все делали. Смотри, первый косяк — это то, что транспондер Автодора. Вот этот первый участок — это же не Автодор платной дороги, это другой оператор. Но транспондеры Автодора при какой-то там определенной опции здесь работают. По идее, они все должны, они же интер... Вот это слово нужно подключить какой-то специальной галочкой. Мы это включили. Так же, как, по-моему, этот скоростной диаметр. Нет, у нас в прошлом году вот с нашим... Так, девочки, вы говорили, вам холодно или жарко что-то? А, нет, все, нормально. Сейчас я убрала на Наташу. Если надо, подключайте. И вот здесь у вас... Я не могу закрыть там, понимаешь, одну. Не-не, она не закрывается, девочки. Совсем не закрывается. Давай мы переведем на стекло. Не-не, все нормально, я чуть-чуть на Наташу. Я могу пустить сюда, в стекло, и тебе не будет вообще так. Ну, скажешь так. Просто... Все по-разному любят, скажешь, как. Ну, значит, это не раздельный климат-контроль, а он обязательно проводится. Так ты вот говоришь, что они нас и пригласили, чтобы косяки. Я уверена, что они знают свои косяки. Наверняка. И многие наверняка в отзывах им это пишут.
если, если Росавтодор надеется на то, что блогеры, которые прям собирают большую аудиторию, будут откровенно врать, они зря надеются. Можно просто деликатно это опустить, скажем так, а потом уже в личку кому-то ответить. Конечно. Вот. Смысл своей репутации дорожить ради спасибо от Росавтодора. Просто да, тебе придет в комментах кто-нибудь и скажет, что товарищ, ты откровенно там забрался, потому что проблема есть. Если красиво озвучить проблему, и... но на данный момент некрасивое решение проблемы, просто тупо оплатить 840 рублей. Вот это, конечно, так не напишешь, что ну на самом деле ничего страшного, заплатили 740 рублей, да, и свободен. Ну и плюс время, опять же. Вот. То есть вот эти там 20-10 минут, там, и в итоге... Смысл платной дороги отпадает, если вот так вот на каждой. Это вы на съезде с СД с питерского не видели пробку. Когда платишь 200 рублей за маленький кусок и стоишь 40 минут там, и ты понимаешь, что ты бесплатно проехал за полчаса. Мы с детьми так как-то встали на 4 часа, просто мы ехали по платной, и вот этот вот, чтобы оплатить уже, мы стояли часа 2, ты говоришь, 40. Дмитровская, это далеко. Вот, то есть в результате мы ехали 4 часа. Конечно, мы бы по бесплатной проехали побыстрее, да. То есть просто так не могли, они, я не знаю, там просто такое количество машин. Так у нас все водители писали проблему, как бы, ну, она налицо. Там был один проезд по транспондеру, одна полоса, и три полосы за нал. Собственно, все стояли за нал. В три, а большинство-то по транспондеру и им не проехать из-за того, что стоит очень занал. И просто хотя бы сделать две заналы или две за по транспондеру. Хотя просто сделали, пробка стала в два раза меньше. Тем не менее, она не рассосалась. В принципе. У нас так в Мадедово было сначала. Мы нажаем 4 дома, главная дорога тоже. И сначала был пункт оплаты прям от города получается, учитывая, что у нас городской округ, территория достаточно такая обширная, получалось, что очень многие люди должны были проезжать там на работу и обратно через этот платник, естественно, и пробки, и деньги, и все. И спустя, ну, наверное, даже полгода, может, не помню точно, сколько прошло, пункт взимания платы передвинули километров на 20-30, по-моему. Тоже на нем пробки бывают. Решаются вопросы, если к этому подойти с умом. Если не отрываться от простого плебса, а взаимодействовать, слушать людей. Те, кто ездит, они же прекрасно знают все проблемы. Сейчас уже третий год живу в Петербурге, я понял, что все легенды о Петербурге вот по поводу погоды распространяются, наверное, в основном распространялись жителями каких-нибудь там Краснодара, потому что вот я переехал из Уфы, не больно-то отличается. Это... Наоборот, даже вот зимы, вот эти, по крайней мере, эти две зимы, которые я прожил, они были гораздо теплее, гораздо. Смотри, маскировочка. Ко мне сестра приезжала в январе месяце из Краснодара, или в феврале, не помню, из Краснодара. Так она сказала, что у нас было теплее. И она
приехала, у нас не было снега. Ни еще, ни уже не было. А у них в Краснодаре был мокрый снег, она улетала. Вообще в Краснодаре говорят, зимой ветра жуткие и ужасно противные. Эммаус. Тверская область – это место, где соединяются культуры. That's how easy travel works. Здесь проходит один из крупнейших российских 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 минует как раз один из мест проведения этого мероприятия. Automatically, just as soon, звучит как иностранное just as soon as we've reached the place. Эммаус, давшее имя поселку, существует с 1628 года. Но известность этому месту принесло нашествие и Open Air Эммаус. Впервые в Эммаусе музыкальный фестиваль прошел в 2004-2005 годах и собрал более 50 тысяч зрителей. В 2005 году продолжительность мероприятия составила целых 3 дня, превратив поселок в музыкальное государство. Группы и исполнители выступали на нескольких сценах. События собирают представителей разных культур и возрастов. Молодые, малоизвестные группы и звезд. В 2006-2007 году местные организаторы решили устроить свой фестиваль. Так дважды прошел Open Air Эммаус. Но в 2008 году сюда вернулось нашествие. Два крупнейших рок-фестиваля объединились. Начиная с 2009 года, трехдневное фестивальное рок-мероприятие стало проводиться в Большом Завидово Тверской области, которое not far from here, недалеко от трассы. They are usually making a huge rock festivals. And that's what about now, the audio guide said. Я говорю, что очень круто, информацию подчеркиваю. Я говорю, что не знала про фестиваль в эти Эммаус, знала только про нашествие. Вот теперь люди просветлены. The town or a village, which is called Эммаус. Эммаус. Ну вот если сам будет рабочий, значит, да, это будет удобно. Я живу на испытателе 8, так у меня 8. Да, хорошо, сейчас скину. Да, договорились, до свидания. The petroleum station Lukoil. Those who just joined, let me tell you once again that we are driving M11. It's me and the bloggers from the community of St. Petersburg bloggers. Go to St. Petersburg, M11 toll roads, the newest, one of the newest highways in Russia. M11 duplicates M10, but M10 is old and free. This one is new, and this is a toll road for a regular sedan, a full way from Moscow to St. Petersburg, which is 670 kilometers. It's gonna cost $30 without transponder and like $20 with transponder, which is not that bad, especially if you go, let's say, with a whole family. So it's like not that much per person. But I like this toll road because definitely toll roads let you to take less time in a way. In average, you can reach St. Petersburg from Moscow for 6 hours and 30 minutes. Everywhere here is a pretty great surface,
pretty great road. It's nice to drive, and it's safe. It's safe. Here is always at least two lanes. Here is from 2 to 5 lanes. The speed limit is mostly 110 kilometers an hour, and you can easily drive like 125. Because let me tell you once again, plus 20 kilometers over limit is okay. Is okay in Russia. But to make sure that the speed cameras will not show the over speed limit, like drive plus 15, plus 17, so you can easily drive like plus 125, 127 kilometers an hour. But thankful to the application that shows where are the cameras, actually on many sides of the roads we are driving even more, like 100 up to 150 kilometers an hour. Also, in one of the sites here is even the official speed is 130 kilometers an hour, which is like 150. Here is no here is mostly no pedestrian walkways and no roads that is crossing the toll roads on the same level, so you go without stops. Also, all the way here is the rest areas with playground for kids, with the tables, with the stores where you can get a snacks and drinks. And you better drive with transponder. With a transponder, it turns to be cheaper, 30% cheaper. You will pay $30 without transponder, and about $20 if you go with transponder on a regular sedan or even SUV, not a truck, I mean. В середине 70-х годов его сделали филиалом Тверской областной картинной галереи.
Экспозиция музея состоит из двух частей – история усадьбы, быт 19 века, а также жизнь и творчество Серова и Домотканова. Много внимания уделяют другим известным деятелям культуры и науки, бывшим здесь в гостях у Дервиза. Сотрудники музея с невероятной заботой воссоздают страницы истории России и жизни художника. Здесь проводят фестиваль. We are now already going in Tver. Императорский путевой дворец. Одна из нынешних достопримечательностей Твери – это путевой дворец Екатерины Великой. Иначе его еще называют императорским путевым дворцом. По всей дороге Государевой, всему Петербургскому тракту, между столицей и Москвой строили такие дворцы, где императрица отдыхала в путешествии. Это должно было быть место для отдыха и приемов. Поэтому его делали роскошными, хотя и небольшими. Дворец императрицы в Твери появился в 1764-1766 годах на месте сгоревшего архиерейского дома. Основная часть здания была двухэтажной и смотрела фасадом на красивый Волжский берег. По бокам сделали два флигеля. Внутри главного корпуса были покои императрицы, зал для приема гостей, библиотека и церковь. Все устроено дорогого мебели. Внутренний декор, конечно, был великолепным. Висели картины изящных художников, стояли изящные скульптуры. В оформлении использовали множество предметов интерьера и стеклового фарфора. Монументальности добавляли колонны и большие камины. Дополнительно на территории, конечно, была конюшня и каретный двор. Между путевой резиденцией и Ургой был устроен прекрасный сад. Наконец, в феврале 1767 года императрица торжественно впервые посетила сие великолепие. И сейчас Тверской императорский дворец – настоящая жемчужина города. Невозможно обойти его вниманием. Он стоит на Соборной площади, привлекая своим изяществом. Желтое здание с белыми украшениями и колоннами выполнено в стиле классицизма с элементами барокко. Последнее выражается в обилии декора и особенностях элементов. Его перестраивали не один раз, реконструировали и восстанавливали. Тот дворец, который мы видим сейчас, это уже результат работы архитектора Карла Руси в начале 19 века. К тому времени здесь уже обосновалась Екатерина Павловна, сестра императора Александра I. Она была супругой Тверского губернатора и устроила в императорском дворце источник светской жизни для высшего общества. Здесь устраивались встречи, балы, литературные салоны. Гости съезжались даже из Петербурга и Москвы. Революционные дни не прошли для дворца просто так. Как и во многих императорских дворцах и резиденциях, тут расположились советы рабочих и крестьянских депутатов. Во время Великой Отечественной войны императорский дворец пострадал, но после его удалось восстановить. Грандиозная реконструкция закончилась буквально недавно. Ее не единожды предпринимали с конца 1990-х годов. Наконец, к 2017 году было отреставрировано здание и восстановили чудесный дворцовый сад на берегу Волги. Сейчас во дворце устроена областная картинная галерея. Но его можно посетить с экскурсией. Okay, that was another Тверь. На берегу Волги, примерно 170 километров от Москвы. Okay, the guide keep talking. Административный центр всей Тверской области. Каждый, кто родился и живет в Твери, гордится этим. Ведь этот город имеет очень богатую историю, а когда-то был достойным соперником. That is how easy travel application works. Стоит она, скромная красавица, в том месте, где он... It turns the audio guides automatically when you reach a certain point. GPS point. Археологи и историки долго выясняли, где было первое поселение. Но благодаря раскопкам стало ясно, что они на Тверце. Примерно в 9 веке на правом берегу Волги, у реки Тьмаки, здесь уже жили наши предки у Волжского торгового пути. Близость трех рек и удачное расположение между Новгородом и южными городами Руси к 12 веку способствовали развитию торговли в Твери. Тем не менее, поселение часто оказывалось и в центре междоусобиц и борьбы за земли. В старой летописи, повествующей, как новгородцы на Владимир ходили, зафиксировано, что отряды новгородцев и черниговцев соединились на Волзе и Твере. Когда Тверь стала городом, доподлинно неизвестно. Однако историк Татищев писал, что владимирский князь Всеволод III отдал приказ основать твердь
находимся в этом месте, в устье реки. А твердь – это значит крепость. Тверь – твердь. Похоже, видите? На территории древнего Тверского Кремля была найдена берестяная грамота примерно начала 13 века. Вначале твердь входила в состав Переславского княжества. Потом была уничтожена татаро-монгольским войском хана Батыя. Несмотря на активное сопротивление города, он был разорен и разгромлен. Со второй половины 13 века Тверь отдают то одному князю, то другому. Наконец, владимирский князь Ярослав решает обосноваться тут. Конечно, это поспособствовало развитию ремесел в городе и активной застройке. До второй половины 15 века на Тверь постоянно претендуют все – от князей до орды. Такая борьба сильно ослабляла город и все Тверское княжество, лишая преимуществ. Экономически развитый город присоединили к московскому государству лишь в 80-х годах 15 века. Город не единожды горел, пережил смуту и погромы польско-литовских войск, но каждый раз восстанавливался, отстраивал новые храмы и палаты. Конечно, создание государства российского сыграло важную роль. Наконец-то Тверь смогла восстановить ремесло и торговлю. В период правления Петра I развитие усилилось. Даже появился мост на плотах, соединявший обе части города на разных передах. Конечно, не обошел своим вниманием Тверь и Радищев, обсуждая в главе путешествия российское стихосложение, сделав остановку в этом городе. Его тревожила судьба родной страны. Это не помогло ему спастись от гнева императрицы. А ведь она очень часто проезжала Тверь и даже не останавливалась в своем путевом дворце. Когда была построена Николаевская железная дорога, Тверь стала одной из основных станций. И по сей день почти все поезда, летящие между Петербургом и Москвой, делают тут остановку. Сейчас в городе много интересных памятников и старых храмов. Вознесенский кафедральный собор, на берегу реки Тьмаки – Воскресенский собор, а на территории Христорождественского монастыря стоят 5 действующих церквей. Не стоит обделять вниманием и краеведческий музей. Именно здесь вам расскажут, что Калинин – это одно из названий Твери. А еще здесь есть синагога и мечеть. Соборная мечеть создана в 1905 году по проекту 1844 года. Это небольшое и очень красивое здание. В этом чудесном городе вы можете посетить много интересных музеев и экспозиций. Например, музей Козла, музей Плюшкина и даже музей Михаила Круга. Тверской выконостроительный завод. Кто из вас не рассматривал в детстве небольшие металлические таблички в вагонах метро или на поездах железной дороги? Тверской выконостроительный завод. Этот гигант по производству вагонов и сопутствующих деталей для нужд железных дорог находится на северном берегу Волги, в нескольких километрах западнее центра Твери. Он выпускал и продолжает выпускать большое количество разных моделей и модификаций вагонов и платформ. Мастера этого завода создавали прицепные головные вагоны, почтовые и багажные, лесовозы и даже трамваи. В наши дни производство ориентировано на выпуск пассажирских вагонов, вагонов метро, в которых мы с вами путешествуем постоянно, вагонов специального назначения, грузовых и многих других, включая модернизированные низкопольные трамваи в одну секцию. Сейчас мы воспринимаем Тверской завод как современное предприятие, но свою историю завод ведет с конца 19 века. С 1821 года, когда появилась Николаевская железная дорога, вагоностроительное дело в России стало развиваться. В 1857 году началось строительство целой сети железных дорог. Александровский завод не справлялся, не успевал делать нужное количество выдвижных составов. Вагоны стали закупать в Германии и Франции, но они не удовлетворяли всем требованиям. Так постепенно пришло к тому, что в 1898 году в Твери местный глава Карпов и председатель французско-бельгийского акционерного общества и Баканан Марк Дюрье подписал договор о сдаче в аренду площадей для строительства Верхневолжского завода железнодорожных материалов, будущего Тверского вагоностроительного завода. С самых первых дней сюда поставляли лучшие станки и паровые агрегаты. Уже через год была презентация первых грузовых вагонов. Тогда на них написали 40 человек, 8 лошадей. Пассажирские вагоны стали производить уже в 20 веке. Видов их было много.
от вагона для низшего класса, заканчивая вагонами-салонами для великокняжеской семьи. С развитием железных дорог потребность в продукции завода только росла. Не останавливал свою работу он и во время Великой Отечественной войны. Здесь ремонтировали танки и самоходные машины для Калининского фронта. Кстати, Калинин – это название Твери в годы советской власти. The rain starts. Damn it. Краска, штукатурка не вовремя
вот, например, вы поедете, если вам повезет с погодой, вы увидите его таким красивым, поле, где подделали, подмазали. Я снимала в конце марта ролик про выбор, потому что я его знаю как облупленный, на мой родной город. И как бы я ни старалась, у меня какая-то одна депрессуха выйдет. Прямо он такой серый, какой-то грудь, весь грязный. В марте, конечно. Как раз в марте в России везде так. Ну, не считая там каких-нибудь южных направлений. В марте, да, в музее. А это же был как раз разгар карантина. Конец марта. Уже началось. Закрыли. Да. Не, если в марте много снега, то это вся Россия красива. Если нет снега, вот это вот, конечно, да. Не-не-не, красное-белое, они как магазин, но до 22. Потому так. Что этот я знаю, Русал. А Русал, они вот реально там стоит один кругленький столик, да. За которым можно употреблять. Я не пытаюсь, именно как бар. Только они нас отгоняют, и сразу два окна с фотоаппаратами. Потому что вдруг он там что-то придумал. Ну, просто имейте в виду. Ну, я сейчас скажу. Another checkpoint. Let's see if now we'll have the problem with transponder again. Так, сюда же, да, и транспондер, и билетик, правильно, девочки? Транспондер не нужен, у тебя же билет. Нет, у нас нет билет. Нам нужно заехать. Ну, транспондер здесь есть. Да, здесь и транспондер, и билетик. Well, just in case if transponder will not work, we will use just the credit card again. Охеренно вообще. Отклонен.
Look, transponder declined. А это кто-то забыл билет или что? Нет, написано. Возьмите билет. Уже? Сейчас я выберу. Там... Открыто вообще-то? Хм, борец. Котики, у меня транспондер не считался. Отклонен. It's interesting. At that time, it said that no money on a balance. Now it said, and it was not opening. Now it said transponder declined, but it's opened. Probably they are just gonna fix the license plate and then to send the bill. We keep driving. Those who just joined, people are joining all the time. Let me tell you that I'm driving M11 highway, also known as Neva, named after Neva River in St. Petersburg. It's Moscow St. Petersburg or St. Petersburg Moscow toll roads, which is duplicates M10 interstate, which is free, so you always have an option to go through M10 or M11. On a regular car, not a track, you have to pay for all the way $30, with transponder $20, $670 kilometers. The toll roads, they are constructed from 2010 to the November 2019. This toll road was opened just in November 2019. The speed limit here is 130 kilometers an hour. On this road, so the number of lanes is always at least two lanes, which is pretty good. So you always have the lane to bypass. The number of lanes from 2 to 5. The speed limit is mostly 110 kilometers an hour, but sometimes up to 130. Wow, it's a huge rain started. Big time. Mark Delta, yes, huge time. Holy, how far to go? Well, we have to go yet like over 400 kilometers. There is no rain in St. Petersburg, even the sun came out, which is good. How far from St. Petersburg now? Well, it's like 450 kilometers.
speed limit for tracks is lower? I don't think so. I saw only like a general speed limit. I never saw like for tracks it's different. Yes, I think it's 4 hours more to go. Cheaper to get the fast train, Sergey? Well, it depends. It depends. For example, if there are 5 people in a car or 4 people in a car and you're like sharing the expenses, it's probably... It's cheaper just to go by car. Well, anyway, now I'm driving through this road because this is for the first time I drive M11. You know, I was flying from Moscow to St. Petersburg. I was using the high-speed train, and this is just a new experience for me. That is the main reason why I now drive through M11. The rain is really huge. It's really curious how long this huge rain will keep going. Hello to Brazil, Jaime. Jaime Bassi. Maxim Shvets, if you order a train for the Sapsan in a month, you can even buy a ticket for $9. Although usually the Sapsan is expensive. For 4 hours, you are in Moscow from St. Petersburg, faster than a car. Yes, definitely Sapsan is faster than a car. You're getting from the center of St. Petersburg to the center of Moscow. But... Торжок – интереснейший город в Тверской области, один из старейших городов нашей страны. Проснулся в Новогодней реке Тверцы. Почти все его архитектурное сокровище – это целый городской ансамбль, сохранившийся с конца 18 века. Это почти... It seems like getting back on track with LTE. Название города напоминает вам что-нибудь? Конечно, слово «топ» так обозначали рыночную площадь, место для торговли. В старых летописях упоминается «малый торг» и «торжок», что на самом деле, как считается, одно и то же. Поэтому даже нынешние местные жители называют себя «малоторами». Когда-то это был очень крупный город, стоявший на водном пути в Новгород, а позднее и в Петербург. Здесь активно занимались торговлей и даже дипломатией, так как до 15 века «торжок» был пограничным городом между новгородскими и московскими землями. Когда был основан город, это доподлинно неизвестно. Историки считают, что уже в 9-10 веках, зато в 12 веке, место уже фигурирует в летописях как «малый торг». Он был частью Новгородской республики, но так как стоял на границе, то имел не только торговое значение, но и военное. Первым принимал на себя удары от врагов с юга. Археологи
многие по сей день продолжают находить в этих зонах удивительные находки, перистинные грамоты, предметы быта славян и татар монголов. Кстати, последнее очень случайно, ибо в 1238 году войска хана Батыя отжали город после нескольких неизвестных. Поджигали город тоже не раз, и татары, и соседи с тверские разбой. Во второй половине 15 века Торжок наконец стал частью государства московского, но с начала 18 века ее выделили в Кусаковку и Германландской губернии, Новгородской и Тверской. В 18 веке Торжок был важным городом и поступал на том маршрута и походу. Через Тверцу ушел речной путь между Петербургом и Москвой, была проложена дорога. Конечно, Александр Радищев не мог обойти ее своим вниманием в легендарном путешествии. Но вот что написано было ранее. Здесь, на почтовом дворе, встречен я был человеком, отправляющимся в Петербург на скопление прошения. Семья состояла в снискании дозволения завести в всем городе свободное книгопечатание. Я ему говорил, что на сие дозволение не нужно, ибо свобода на то была всем, но он хотел свободы от цензуры. Удивительно, но во времена Радищева начался золотой век Торжка. Город рос и развивался в эпоху правления Екатерины Великой. Сейчас он остается лучшим сохранившимся городом того периода. А тогда, в конце 18-го, начале 19-го веков, тот наряду с торговлей постепенно увеличивалось ревизионное производство. Появились великолепные дома, а просто столичные архитекторы. Сама императрица часто проезжала на город. Большое расстояние до суда на дороге. 1776 году только с Екатерины II здесь подвели императорский кузовой дворец, чтобы члены императорской семьи могли сделать остановку в пути и отдохнуть. Проект принадлежит архитектору Петру Романовичу Никитину и относится к раннему классицизму. Подобные дворцы появятся сразу в нескольких городах между Москвой и Петербургом. Первый кузовой дворец в Торжке был деревянный. Сейчас вам откроется на левом берегу Тверца каменное здание желтого цвета с белыми колоннами. Основная часть двухэтажная. Основная часть двухэтажная. Перед ним два флигеля в один этаж. Покои Екатерины были на втором этаже. Там же находилась парадная зала. Из окон своей спальни императрица видела весь город и берег Тверца. Во второй половине 19 века они устроили женское училище, потом женскую гимназию. После революции чудесных императорских интерьеров был рабочий путь. Сейчас судьба исторического времени занимает вопрос. Но, между прочим, Торжок часто заезжал в наш великий Александр Сергеевич Пушкин, солнце русской поэзии. У него принадлежит строка. На досуге это дело у Пожарского Ташки. Жарим, как можно, беды. К концу 19 века Ташки действовал более Развивалась постановка производства императорского шитья золота, серебром и шелковыми нитками, подпинки, бархата и сапфира. Было 2-3 десятков стран, несколько школ и Зимская больница. Ситуация изменила появление железной дороги между двумя столицами, которая прошла через соседние крепости. Торжок потерял свои традиции и стал развитым и провинциальным городом. Сейчас мы можем увидеть город почти таким, каким был с начала 19 века. Весь стиль местного города прекрасно сохранился. Здесь вы найдете великолепный Борисоглебский монастырь и Спасо-Преображенский собор, городские церкви, включая деревянную Старовознесенскую. По количеству достопримечательностей Торжок уверенно обгоняет многие города России. Благодарение старинной архитектуры и чудес Великого. Мегафона нет, а
МТС вещает он. Он мне МТС почти везде не знал. Он, к счастью, когда в прошлый раз ехали, мне случился массовый сбой, где вспомнили, что на кошельке у мужа валяется карта. Мы ее где-то в поездке покупали, не помню, что было бы себе поход. Поставили, она нас прям реально спасла. Мы все на МТС, у нас Дима был дома, там на обед один. The rain is crazy. Я бы тоже две вожу с собой симки. Надо еще билайн прикупить на всякий случай. That's a crazy, huge rain. This is a huge rain. Whoa. The light in the end of tunnel. Now we are gonna leave for a moment M11 because we will go to the town of Vyshny Volochyk. Валенок, валенки, felt boots. Стрелочка, наверное. Там стрелочка какая-то. Ну да. Там.
Копать, она пишет 150. Успешно, 150. Ну да, написал к оплате 150, а перед этим молодец. Нормально. Наверное, вот никто в конкурсе. Неведомо мне фигня. Окей, дюдс. Подожди, а мне же левее на молочок, нет? Да-да-да. We now left M11 and going to Vyshny Volochek, the town of Vyshny Volochek. See you there. Until the next stream. Until the next connection.